Заплановано в рамках цього кінофестивалю це встановлення пам'ятної бронзової плити фільму переможцю минулого року, який отримав гран-при. Це фільм Китайська казка е виробництва Аргентини Себастьяна Моренштейна. І зараз хотів перше дати слово голові Трускувацькому конкому козиру Руслан Ярославовичу. Наші учасники кінофестивалю. Мені дуже приємно, що до нас приїхало так багато зірок. І з кожним роком кінофестиваль набирає ваги. І, власне, кінофестиваль він у нас є призначений для того, щоб ми людей і самі долучалися до високого, тобто до мистецтва. І кожного з нас в зв'язку з рутинним таким життям є час на це, але дякуючи організаторам і тим людям, які до нас приїжджають, ми маємо змогу ознайомитися з новинами. Кіно оглянути фільми, і це надзвичайно приємно, що цей кінофестиваль котрий разом приходить в нашому прекрасному місті. Тому я сьогодні з великим задоволенням відмічаю те, що велика аудиторія є присутня. Фестиваль е має дуже великий потужний інтерес, і не тільки в Україні, а й за кордоном. Дуже приємно, що нас відвідують і актори театру і кіно, зокрема, до нас. І сьогодні і завітав відомий на весь світ Віллі Токарів. От, ми його теж вітаємо. Дякую організаторам, дякую всім учасникам. І наше прекрасне місто, наш Трускавець завжди чекає вас. Ми з радістю зробимо все можливе, щоб ваш відпочинок був приємним, корисним і що ви ще хотіли що до нас повернутися. Дякую всім. Трускавце буде таке таке событие, как международный фестиваль кинофильмов. Это большая честь для города, и у него большое будущее, потому что он находится в надежных руках. И судя по тому, что я видел, вот на протяжении двух дней, я вижу, что здесь живут талантливые люди, которые взяли за это дело. Я желаю вам удачи, и чтобы к вам присылали фильмы со всего мира, потому что Трусковец должен стать одним из центральных мест, где смотрят и дают премии лучшим фильмом мира. Владимир Гусев. Впервые приехать трусковец, несмотря на то, что я родился во Львове и как бы был рядом жил с детства. Но когда мы были маленькими, нам все кажется большими, это далеко кажется. Это уже в возрасте. Я очень счастлив, что я приехал на Трусковецкий кинофестиваль. Надеюсь, что когда-нибудь он наберет такие обороты, что здесь будут не просто такие фестивали, здесь будет снимать много кино, и здесь будет очень много звезд, и здесь будет и земля украинская богата на таланты. Она тоже будет снимать и своих актеров, и разных актеров приглашать. И я желаю ему такого хорошего космического полета настоящего. Как когда-то Гагарин покорил космос. Я надеюсь, вы тоже. Уже ваша ракета запустилась, поэтому надо теперь покорять большое пространство этого космоса творческого. Желаю всем здоровья, счастья, любви. Надеюсь, если будут продолжения гаишников, попрошу, давайте хоть одну серию снимем в конце. Как-нибудь. Спасибо. Республика Аргентина и на эту подію до нас завітав мы ему, мы ему вдячны, консул аргентинской республики в Украине Кристиан Николас Соколовский. Просим вас. Добрый день. Как раз сегодня как раз солнце для нас целое утро был дождь такой я подумал вам как что будет этим мероприятием и как раз солнце появилось сейчас. Большое спасибо, что вы сегодня здесь с нами. Я очень рад, в принципе, принимать участие в открытии второй таблицы этого кинофестиваля. На прошлой неделе я смог связаться с режиссером Боренштейном, и он как раз передает очень большое благодарства, очень большой привет вам. И вы знаете, что даже приз, который завел в прошлом году этот фильм, он уже даже числится на официальном сайте этого режиссера, даже в Википедии появляется этот фестиваль «Корона Карпат», и я сегодня здесь, чтобы именно передать от него очень большие благодарности. И от меня лично я надеюсь, что мы дойдем до следующего сквера с этими плакатами. Желательно Аргентина. Потому что в этом году мы тоже участвуем. Так что я вам очень благодарен. Городским властям тоже за эту возможность, чтобы нам предоставили быть сегодня здесь. Большое вам спасибо. Спасибо большое. Еще раз напоминаю, что я не нашел нигде аналогов, чтобы э, увековечивали режиссера и фильм. Р, увековечивают сейчас кругом звезд, звезд, артистов. Я поэтому думаю, что это все больше такая, чапуди, э, это все больше при, привлекет сюда интересных режиссеров, чтобы они смогли быть тоже на аллее кинославы. А сейчас я торжественно открываю нашу таблицу.